кузнечик не стучит зеленым молоточком, и вся трава молчит, как будто обесточил нас Бог и судья, возлюбленный пророком. Молчание нельзя, кричать и выть под током. Здесь скважина небес, не сходит дуновенья, а рядом сонный бес и лень, и тяготенье. Ну что, Эйнштейн, скажи, ты вывел нас из плена, как обрести, скажи, бездонность, что мгновенно и вырваться сквозь суть, сквозь путь и камень истин, блистающий, как суть, который ненавистен.